Такое бывает редко, но, конечно, да, бывает. Все винты отвернулись, кроме одного. Тут радиатор охлаждения. Скорее всего, винт либо прикипел, либо фиг знает, что с ним могло еще случиться, но при отворачивании сорвала вся грань, сорвалась крестовая. Разными отвертками пробовал. Можно, в принципе, высверлить сверлом, но тогда он там останется. Скорее всего, не получится вообще его оттуда вытащить. С этой стороны он наполовину углублен. С этой стороны никак не выкрутить. Если здесь сверлом шляпку высверлить, не знаю, получится, не знаю, нет еще. Остатки винта вывернуть, потом пассатижно. Вот. Обычно я делаю так. Беру надфиль. Такой вот плоский. Либо вот такой треугольный. Главное, чтобы грань была плоская. Таким, наверное, треугольным даже лучше всего. И делаем такую полоску под плоскую отвертку. Чтобы можно было отвертка плоская подкрутить. В принципе, этого достаточно, чтобы вывернуть. Правда, обратно придется искать какой-то другой винт. Но главное, что этот вывернется полностью. Вот, такие дела. Всем привет! Сегодня у нас на ремонте ноутбука Acer 7750. При включении у него происходит странный звук. Скорее всего, дело в жестком диске. Вот, если зайти в BIOS, то там он не находит жесткого диска, только DVD-ROM. То есть процент 90, что это диск жесткий. Но из-за чего он так начал? Есть несколько причин. Либо он падал, либо перегревался. Скорее всего, перегревался, потому что вроде как не падал. Сейчас попробуем разберем его, вытащим, подключим к другому компьютеру, посмотрим, определится он или нет. Потом заодно почистим и будем думать уже, чтобы заменить новый жесткий диск. И вообще первоначальная цель вытащить информацию со старого диска. Такого, если честно, я вижу первый раз. Тут можно ставить два жестких диска. Сначала увидел вот это, подумал, блин, вообще жесткого нет. Потом смотрел, он справа стоит. Вот это да. Смотри, сколько можно сюда поставить еще оперативку. Раз. Сюда, наверное, два. Сколько здесь слотов-то? Стоит одна плашка. Да, просто плашки разделены. Ну, по идее, наверное, здесь можно делать по две. То есть в общей сложности можно ставить 4 плашки оперативки, если напаять еще. Вот так они разделены по одной, то есть на две плашки. Но такое расположение впервые вижу. Это Acer 7750. Здесь вот слот под Wi-Fi, и вот здесь еще такой слот есть. Тут, короче, всего по два сделано. Интересная модель, конечно, не ожидал я тут такого увидеть. Ладно, сейчас жесткий снимем. Подключим его через переходник к компьютеру. Если не определиться, попробуем подключить напрямую через SATA вход. Будем дальше думать уже.
Жесткий диск поменяли на VD Black. Старый был, по-моему, Hitachi. Сейчас посмотрю. Так, вот старый жесткий диск Toshiba на... Сколько, на 300, по-моему, был. Да, вот 320 гигабайт, 5 вольт, 1 ампер. Поменяли на VD Black. У него скорость 7200, здесь, наверное, 5400, скорее всего. Но 7200 прям быстро работает. Практически как SSD. Ну, чуть помедленнее. По крайней мере, по сравнению с 5400 разница ощутима. Вот после установки Windows, здесь Windows 7 Home Basic, могут возникнуть проблемы, так как Windows 7 не все драйвера может установить. А самое главное, это драйвер от от сетевой карты или от Wi-Fi. Потом уже через интернет можно обновить все оставшиеся драйвера. На сайте производителя ищем модель. Здесь вот Acer Aspire 7750ZG. Здесь написано серия 7750. Здесь под серией 7750ZG. Вот, находим там драйвера, но там выдает несколько видов драйвера для Wi-Fi. Какой именно у вас, можно узнать, посмотрев на наклейку на нижней части, такую черную. Здесь написано модуль от Heros. Там еще есть, по-моему, Intel и Broadcom, по-моему. Короче, там 3 модели были разные. Скачиваем то, что написано у вас здесь на наклейке. Вот, а далее уже можно будет либо автоматически через интернет скачать, через диспетчер устройств обновить их,
либо вручную также на сайте производителя докачать оставшиеся и установить. Вот. На этом, собственно, все. Ноутбук сейчас работает пошустрее, чем раньше. Сейчас, кстати, включу его, покажу. В Виктории проверил жесткий диск. После установки Windows поврежденных блоков не было. Вот. И так сам по себе вообще работает довольно шустро.